Антарктида – шестой континент. Последняя великая пустыня на планете. Само ее имя означает «противоположность Арктики», но на самом деле это противоположность всему, что мы знаем о жизни. Это континент, площадь которого превышает 1,5 Европы, но его постоянное население равно нулю. Это место, где 90% всего льда на планете сковано в гигантском щите толщиной до 5 километров. Щите, который скрывает под собой целый мир, горы выше Альп, каньоны глубже Гранд-каньона и озеро размером с море. Миллионы лет этот континент был изолирован, он был заперт. Официально Антарктида – это маяк международного сотрудничества, лаборатория под открытым небом, посвященная чистой науке. Договор 1959 года провозгласил ее землей мира, свободной от военных баз, оружия и ядерных испытаний. Но что, если этот договор не декларация о мире? Что, если это акт о капитуляции? Что, если ледяная броня – это не геологическая особенность, а защитный саркофаг? А международное соглашение – это не о защите науки, а о защите человечества от того, что скрыто подо льдом. На протяжении почти столетия реальная история Антарктиды – это не история открытий. Это хроника странных инцидентов, засекреченных миссий, внезапных смертей и необъяснимых аномалий. И в центре этой ледяной паутины, как темный страж, находится одна организация – Военно-морской флот Соединенных Штатов. Прежде чем мы перейдем к главной тайне, прошу вас о небольшой поддержке. Лайк и подписка Пустоу – лучшая благодарность за нашу работу. Это расследование не о домыслах. Оно о том, что уже произошло. Мы проследим цепь событий. От армады военных кораблей, в панике бежавших оттуда в 1947 году, до спутников, которые сегодня видят под километрами льда то, чего там быть не должно. Это история о том, почему ВМС США, потерпев поражение в битве, о которой нельзя говорить, превратили Антарктиду в самую большую тюрьму на планете. Но у этой тюрьмы есть одна проблема – стены начинают таять. 1946 год. Всего год прошел с момента капитуляции Японии. Мир лежит в руинах, экономика перестраивается на мирные рельсы, солдаты возвращаются домой. Но в этой атмосфере всеобщей демобилизации флот США вдруг отдает приказ о формировании беспрецедентной военной группировки. Оперативное соединение 68, кодовое имя High Jump. Высокий прыжок. Масштабы операции не просто впечатляют, они пугают. Во главе – живая легенда, контр-адмирал Ричард Эвелин Бёрд, человек, уже покоривший оба полюса. Но посмотрите на состав его научной экспедиции. Это не ученые на ледоколе. Это армия вторжения, 4700 морских пехотинцев и инженеров, 13 боевых кораблей, включая авианосец «Филиппин-Си», 2 эсминца, 2 подводные лодки, танкеры и ледоколы. И десятки единиц авиации. Официальная цель для прессы звучала абсурдно. Тренировка персонала и испытание оборудования в холоде. Картографирование с помощью эсминцев. Тренировка авианосца среди айсбергов. Против кого? В 1946 году у Антарктиды не было врагов. Официально. Чтобы понять истинную цель, нужно вернуться в 1938 год. Нацистская Германия, одержимая оккультизмом и поиском древних технологий, отправляет в Антарктиду секретную экспедицию на судне «Швабенланд». Они ищут нечто конкретное на Земле, королевы мод. И находят. Летчики Люфтваффе обнаруживают посреди ледяной пустыни оазис с теплыми озерами, свободный от льда. Нацисты называют территорию «Новая Швабия», сбрасывают тысячи вымпелов со свастикой, застолбив землю. А затем, по слухам, начинают строить базу 211. Миф? Возможно. Но факты упрямы. Летом 1945 года, уже после падения Берлина, у берегов Аргентины всплывают немецкие подлодки Ю-530 и Ю-977.
Их журналы пусты, экипажи молчат, но лодки прошли тысячи миль. Куда они доставили свой груз? Адмирал Бёрд в 1946 году шел именно туда, в Сесла, в сектор Новой Швабии. Это была не экспедиция, это была зачистка. Бёрд шел добивать врага. Операция «Хай Джамп» планировалась на полгода. Но в феврале 1947-го, всего через 8 недель, она была экстренно свернута. Корабли бежали. Официальная причина – плохая погода, ложь. Флот, созданный для войны, не бежит от ветра. Они понесли потери. Мы знаем о пропавшем гидросамолете «Джордж-1», о погибших моряках, о панике в радиоэфире. По возвращении, во время остановки в Чили, обычно сдержанный адмирал Бёрд дает шокирующее интервью газете «Эл Меркурио». 5 марта 1947 года выходит статья с заголовком «Адмирал Бёрд предупреждает о новой войне». Цитата. «США должны принять защитные меры против истребителей, вылетающих из полярных регионов. В случае новой войны Америка может быть атакована врагом, способным летать от полюса к полюсу с невероятной скоростью». О каком враге он говорил? У СССР тогда не было таких технологий, у разбитых немцев тоже. Бёрд говорил о чем-то ином. По прибытии в Вашингтон его отчет засекретили, а самого адмирала заставили замолчать навсегда. За высоким прыжком стоял не Бёрд, а министр ВМС Джеймс Форестол, жесткий прагматик, получивший секретный отчет экспедиции. После 1947 года с ним происходит нечто странное. Он настаивает на радикальном пересмотре обороны, а затем его принудительно помещают в военно-морской госпиталь с диагнозом депрессия. 22 мая 1949 года Форестола находят мертвым под окнами его палаты. На шее узел от халата. Он переписывал трагедию Софокла «Аякс» и остановился на слове «соловей». Официально – самоубийство. Но охрану сняли за час до смерти, а странные следы на теле так и не объяснили. Форестол знал, что нашел Бёрд. Он хотел действовать. И он замолчал. После этого провала стратегия меняется. Если врага нельзя победить силой, его нужно изолировать. Начинается величайшая дипломатическая игра. 1959 год. Разгар холодной войны. Но США и СССР, готовые испепелить друг друга, вдруг подписывают договор об Антарктике. Континент демилитаризован. Никакого оружия, никаких ядерных взрывов. Почему Хрущев и Эйзенхауэр пошли на это? Ответ один. Они оба знали. Они знали, что там есть «нет», давший отпор флоту США. Договор 1959 года – это не пакт о мире. Это введение глобального карантина. ВМС США не смогли завоевать Антарктиду, поэтому они закрыли ее юридическим щитом. Но перед этим была последняя попытка атаки. Операция «Аргус» 1958 года. Самая секретная ядерная операция в истории. Флот США взрывает 3 ядерных заряда над Южной Атлантикой, в космосе. Официально изучение радиационных поясов. Реально? Это похоже на попытку создать купол или нанести удар по объектам на орбите, вылетающим с полюса. Операция провалилась, и тогда они подписали капитуляцию в виде договора. Десятилетиями ледяной занавес работал. Но в 90-х появились спутники. В 2006 году спутники НАСА «Грейс», измеряющие гравитацию, обнаруживают в районе Земли Уилкса нечто невозможное. Прямо под ледяным щитом находится гигантский маскон – концентрация массы. Диаметр аномалии – 300 километров. Под льдом скрыт объект невероятной плотности. Ученые говорят, это кратер от метеорита. Удобная теория. Но она не объясняет мощнейшие магнитные аномалии. Приборы там сходят с ума, указывая на то, что под льдом лежит колоссальный металлический объект. Ядро астероида? Или корабль размером с остров?
Интересно, что если провести линию от Новой Швабии, где искали нацисты, к аномалии Уилкса, мы получим вектор их интереса. Откуда они знали, где искать? Ответ может скрываться в карте Пири Рейса 1513 года. На этой древней карте изображена береговая линия Антарктиды без льда. ВМС США официально признали, карта подлинная, данные совпадают с сейсмической разведкой 1949 года. Это значит одно из двух. Либо человечество намного древнее, чем мы думаем, либо кто-то другой составил эту карту миллионы лет назад. И этот кто-то может все еще быть там. Но металл подо льдом — это полбеды. Есть кое-что живое. Озеро Восток. Под станцией «Восток», под 4 километрами льда, лежит изолированное озеро, которое не видело света 20 миллионов лет. Это капсула времени. В 90-х начинается бурение. И тут же начинается странное международное давление. СА требует остановить русских. Предлог – экология. Вы загрязните озеро керосином. Но это больше похоже на панику. Они боятся не того, что мы занесем бактерии туда. Они боятся того, что вырвется оттуда. Что если в озере, изолированном миллионы лет, обитает не просто жизнь, а древний патоген? Идеальное биологическое оружие или вирус, к которому у нас нет иммунитета. В 2012 году российские буровики пробились к воде. Генетик Сергей Булат заявил: «Мы обнаружили ДНК, не совпадающую ни с одним известным видом. Неклассифицируемая жизнь». Но затем тишина. Открытие замылили. В это же время американцы бурят свое озеро Уилланс, находят там простых микробов и громко кричат: «Загадка решена, там ничего страшного». Это классическая операция прикрытия. Смотрите сюда, здесь безопасно. Доказательство того, что жизнь подо льдом может быть чуждой, находится на поверхности. Кровавый водопад в долинах Мак-Мердо. Из ледника Тейлора течет ржаво-красная вода. Там, в темноте и холоде, живут бактерии, которые дышат железом и сульфатами. Это инопланетная биология прямо на Земле. ВМС США не владеют Антарктидой. Они ее держат. Они — тюремщики. Но мы, человечество, сломали замок. Глобальное потепление, Антарктида тает. Ледник Туэйтса, ледник судного дня, разрушается изнутри. Теплая вода подмывает стены саркофага. Операция «High Jump» была попыткой уничтожения. Договор 1959 года был попыткой изоляции. Но сейчас наступает третья фаза – разгерметизация. Что произойдет, когда лед над землей Уилкса исчезнет? Что вырвется из озера Восток, когда давление упадет? Возможно, адмирал Бёрд был прав, и главная угроза планете все это время ждала внизу. Мы не знаем, что это – технология, которая спасет нас, или сила, которая нас сотрет. Мы показали вам факты. Бегство флота, смерть министра, ядерные взрывы в космосе, древние карты и странные ДНК. Это не теории заговора, это части мозаики. Лед тает, и занавес поднимается. А что думаете вы? Что на самом деле увидел адмирал Бёрд в той белой пустыне? Отчего нас так тщательно защищает договор об Антарктике? И готовы ли мы к тому, что выйдет наружу, когда рухнет последний ледник? Напишите свои версии в комментариях, самые смелые догадки часто оказываются правдой. Огромное спасибо, что досмотрели до конца. Если это видео заставило вас задуматься, поставьте лайк и подпишитесь на канал. Нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить момент, когда правда наконец всплывет. До связи.